В селении Нузал можно изучить историю Алании от древних времен до наших дней. Небольшая Нузальская церковь XIV века хранит невероятные по красоте фрески. Их автора, осетинского иконописца, по мастерству искусствоведа ставят в один ряд с Андреем Рублевым. И мы замечаем сразу, что деформированы уста и глаза. Захватчики всегда совершали насилие над изображениями, как бы ослабляя молитву, но никогда и нигде образ Богоматери не подвергался поруганию. В 20 веке археологи сделали сенсационную находку. Под полом церкви было обнаружено захоронение мужчины крепкого телосложения примерно 40 лет. Практически у входа в храм нашли захоронение. Это в таком гробу из каменных сланцевых плит был погребен мужчина с очень аскетичным инвентарем. Ученые ликовали. Судя по всему, им удалось обнаружить погребение знаменитого осетинского царевича Давида Сослана, который был мужем и соправителем грузинской царицы Тамары. Но исследования подтвердили другое, еще более грандиозное открытие. В 1306 году в Нузальской церкви был погребен последний аланский правитель, легендарный Ос-Богатар. Народ его именем называет общего предка. Это древний титул аланских царей Богатар. То есть его титул превратился в имя собственное и одновременно стал именем родоначальника всего аланского, ныне осетинского народа. Средневековый Нузал был сказочно богат. Через него проходили торговые пути, включая знаменитый шелковый путь. За проезд караваны платили солидную пошлину. Благоденствие закончилось, когда в Аланию вторглись войска монголов. Предшествующее этому завоеванию решение 1235 года на Курултае монгольском, там было принято решение идти на две страны, на два народа, на Аланию и Русь. И это сохранилось в протокольной записи. Ос-Богатар спрятал жителей в горных районах, а сам возглавил освободительную борьбу. На правом берегу реки Ардон на скале сохранилась крепость и боевые башни, где располагались защитники Нузала, ведь именно под этими скалами проходила тогда основная дорога. О тех трагических событиях рассказывала нузальская надпись на стене церкви. Нас было 9 братьев: Царазоновы, Цахиловы, Ос-Богатар и Давид Сослан, с 4 царствами борющиеся. Надпись заканчивалась словами: Ос-Богатар утонул в воде, войско осетин истреблено. Последний правитель и защитник независимой Алании погиб с оружием в руках. Подвиги Ос-Богатара навсегда остались в народной памяти. Я думаю, что его канонизируют. Он прожил слишком яркую жизнь, чтобы не быть замеченным. Рядом с церковью в Нузале сохранился древний некрополь. Здесь покоятся верные соратники Ос-Богатара, представители династии Царазоновых, то есть ведущих свой род от императора Цезаря. Это средневековые захоронения аланских рыцарей. И есть версия, что кодекс рыцарства, воинские доспехи и мастерство конного боя в Европу принесли аланские воины. Исследователи с удивлением находят в легендах о короле Артуре мотивы древнего нартовского эпоса, героических сказаний древних алан. В результате монгольского нашествия Алания перестала быть независимым государством. Северный Кавказ стал центром Золотой Орды под управлением Узбек-хана. Потому что узбек теплое время года, с весны до поздней осени, как и все ханы золотоордынские, находился на этой курортной до настоящего времени территории. Это от Кубани до, границ Дагестана. Замечательные, земли. Они и сегодня могут прокормить всю Россию. Пережить испытания аланам помогла молитва. И с тех времен в Нузале